мальчик. Икнется нам еще этот. Сапоги бы хоть почистил, бродяга. Поцелуй пса. Нет более безопасного места, чем наш банк. Клиент прав. Приветствую в банке Чанфанелли. Здесь о чужих деньгах мы заботимся как о собственных. Чем могу служить? Мне нужно обменять деньги. Ну, конечно же. У вас открыт мой счет. Я хотел снять с него деньги. Конечно. Ваше имя? Геральт из Ривии. Минуточку. Мне нужно заглянуть в бумаги. Ничем не смогу вам помочь. Чрезвычайное обстоятельство, понимаете? Владелец счета официально числится умершим. Как видите, это уже не актуально. Должно быть, произошла ошибка. Чтобы восстановить доступ к вашему счету, нужна справочка А38. Обратитесь в первое окно за сопутствующей информацией. Ну ладно. Где это окошко? Надо. 38. Ну-ну, пусть поищет. Приветствую в банке Чанфанелли. Здесь о чужих деньгах мы заботимся как о собственных и так далее. Чем могу, уважаемый? Я хотел бы вновь открыть банковский счет. Мне нужна справка А38. Это не тут. Что значит не тут? Мне сказали, что здесь мне дадут справку А38. Вы не нервничайте, а то у вас сосудик лопнет. Тогда скажите, куда идти за этой бумажкой. Может, наверху в секретариате или внизу в архиве. Придется поспрашивать. Будем спрашивать. Нет более безопасного места, чем наш банк. Смотри, 22 параграф. Извините, позвольте пройти. Сейчас! Вас тут не стояло! Куда? Приветствую в банке Чанфанелли. Здесь о чужих деньгах мы заботимся как о собственных, а клиент всегда прав. Чем могу служить? Я могу здесь получить справку А38? Конечно, разумеется. Форму 202, пожалуйста. Форма 202? Что еще за бред? Милостивый государь, это не бред, а необходимая формальность. Справку А38 я могу выдать единственно по предъявлению формы 202 на основании распоряжения номер 60. Прошу, пройдите к окну номер 1. Так я только оттуда пришел. Неважно. Сейчас вернусь с формой 202. Куда вы лезете?
Куда вы передо мной лезете без очереди? Какое мне дело до твоей очереди? Что за хамство? Я этого не потерплю! Сейчас я тебя научу культурному обращению! Попробуй только. Эй, господа, хотите поскандалить? Милости прошу наружу. Пойдем, выйдем! Уважаемые, держитесь! А где штраф перед банкой? Вы, уважаемые, же прикляйся! Сейчас поставлю того справа. Я тебя научу вежливости! Хам и быдло! Сейчас я дам тебе урок смирения! Хамство! Я тебя научу вежливо! Вас тут не стояло! И пришла, значит, в этом мозаичном платье. забредал в баре. Да, она еще пошла. Запах лака для волос. Не надела. Можно пройти по нему. Вы не доположите. Он, должно быть, стоил больше, чем мы тут вместе. Интересно. Откуда у нее столько Нет денег? более безопасного места. И представляешь, дорогая, она утверждает, что в новом сезоне в моде будут рукава с буфами. Прошу прощения, мне кое-что нужно решить в окне номер 1. Да что ты говоришь? Я вот тоже сомневаюсь, потому что... Простите! Вы не видите, что тут написано? Перерыв сейчас. Селина, дорогая, подпиши мне вот здесь. А это вы? У меня тут такое Перерыв дело. у нас. Говорят же, как человеку. Нет, не понимает. Похоже, у меня нет выбора. Придется ждать, пока кончится перерыв. И вдруг стук в дверь. Открываю. А там свидетели лебеды. Оставили мне кучу каких-то манускриптов о пророке. Придется подождать, у них перерыв. А вы, мой друг, что пытаетесь раздобыть? Справку А38. Хотя сейчас уже, кажется, форму 202. Форму 202? Легче легкого. Попробовали бы вы, мой друг, достать сертификат П? Раз уж мы все равно здесь ждем, может, партиечку в гвинт? Почему бы и нет? Сыграем. Вот это я понимаю. Уже сдаю.
Вижу, вы искушенный игрок. Мои поздравления. В награду могу вам выдать свой способ борьбы с бюрократией. С ней ведь иначе нельзя. Должен быть особенный способ. Я, кажется, видел все. Попытки очаровать, гипноз, подкуп. Ничего не действует. А если ничего не действует, что делать-то? Быть милым так просто. И просто так. Видите ли, мой друг, сидит такая женщина в этом окошечке по 12 часов, и никто ей даже доброго дня не пожелает. А если вы, мой друг, еще организуете для нее какие-нибудь цветы или духи, дело решится за 3 минуты. Ну тогда попробуем. Удачи. Нет более безопасного. И снова... Покажи-ка мне свои запасы. Мне пора. Еще увидимся. Надо все-таки сходить с этим зубом к врачу. Нет более безопасного места, чем наш банк. Приветствую в банке Чан Фанелли. Здесь о чужих деньгах мы заботимся как о собственных и так далее. Чем могу, уважаемый? А нельзя было сразу сказать, что к справке А38 нужна форма 202? Я потерял на этом много времени. Вы, уважаемый, не возмущайтесь. Мне казалось, это очевидно. Сейчас выдадим вам формочку. Фамилия ваша как будет? Геральт из Ривии. Сейчас найдем. Геден, Гемель. Вот. Геральт из Ривии. Боюсь, не могу вам выдать форму 202. Что? Заявитель официально числится умершим. Скажите, уважаемый, как же мне подавать такие данные? Вы же любите мускусные ароматы. А вы, уважаемый, откуда знаете? Я почувствовал, когда вы проходили мимо. Прекрасные, прекрасные духи. И вот я подумал, эти тоже должны вам понравиться. О, но мне нельзя, правда. Прошу, примите их. В знак благодарности за помощь в моем деле. Вы, уважаемый, просто очаровашка. Подождите тут минутку, уважаемый. Пойду к господину Чан Фанелли. Может, удастся что-нибудь сделать с этими бумажками. Я им говорю не мешать, но нет, постоянно кто-то голову морочит. Кого я вижу? Сердечно рад, мастер Геральт. Давно ты нас не навещал. Я был немного занят, но вот теперь вернулся, и у меня к тебе дело. Разумеется. Чем могу тебе помочь?
У меня небольшие неприятности с банковским счетом. Я хотел снять с него деньги и... Никаких проблем, сейчас все выплатим. Только понадобится еще кое-что. Да я уже слышал. Справка А38 и так далее. Без этого не получится. Но ты, как я вижу, ориентируешься в банковском деле, так что мигом управишься. Чиан Фанелли, хватит отговорок. Выплати мне мои деньги. Немедленно. Но, мастер-ведьмак, зачем же так нервничать? Сейчас все выплатим, только сперва я должен увидеть необходимые документы. У меня есть для тебя документ, который значит больше, чем все эти справки. Вот, пожалуйста. Поручение от ее сиятельства? Да. И на его основании я требую доступа к моему счету. Сейчас же. Да, мастер-ведьмак, идем. Как там делишки, мастер-ведьмак? Не жалуюсь. Мои поздравления. А у нас вот не очень. Торговля вином идет все хуже. Наверняка из-за этих фиглярских названий. Никто за пределами Туссента не знает, как выговорить, скажем, «Код де блессюр». Потому люди и стесняются покупать. Все в порядке? Готово. Ящик номер 256, с правой стороны, в конце. Чиан Фанелли, ты что, шутишь? Этот ящик пустой. Ну, деньги должны быть в обороте, так что как только мы узнали, что ты умер, то мы их сразу пустили в ход. Купили акции, облигации, инвестировали в развитие пары виноделин. Вот все и разошлось. Назовем вещи своими именами. Ты просто меня обокрал. Да что вы, мастер, разве бы я посмел? Посмел, посмел. И сейчас ты за это ответишь. Открой решетку. Мастер-ведьмак, я все отдам, обещаю. Клянусь бородой моего батюшки. Неделя. И ни дня больше. Ты не пожалеешь, я обещаю. Я все приготовлю, а ты возвращайся через 7 дней. Ага. До свидания. Ну, вот террас.